صلى عليك الله يا خير الورى تعداد حبات الرمال وأكثرا صلى عليك الله ما غيث هما فوق السهول وبالجبال وبالقرى فوق السهول وبالجبال وبالقرى يا خير مبعوث بخير رسالة للناس يا خير الأنام وأطهرا نفدك بالأرواح وهي رخيصة ونحارب الغرب الدنيء الأغبرا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله لقد جاءت رسل ربنا بالحق صلوا على رسولنا محمد صلوا على شفيع ذنوبنا محمد صلوا على طبيب قلوبنا وقرة أعيننا محمد. Итак, с сегодняшнего дня мы начнем чтение книги Акида Тахавия, Акида имама ат-Тахави, рахимахуллах. У нас в руках издание, казанское издание. Эта книга была издана в 1902 году. В 1902 году издавал ее известный шейх Алим Джан бин Мухаммад Джан аль-Баруди. Откуда мы это знаем? То есть книга была издана, он сам ее проверил, исправил все ошибки, затем привел в начале книги свой санад. Что такое санад? Многие слышали, это сильсиля, это его цепочка от самого шейха Алим Джана Баруди до автора этой книги, что подтверждает, что эта книга достоверным путем дошла до нашего великого татарского богослова. Он ее проверил, как она должна быть, и напечатал в таком виде. На самом деле казанские издания, они очень ценные, они очень, к сожалению, они очень редкие. И вот даже шейх Аллама Каутари в своей книге про имама Хусну Такады, Фисира Абу Юсуф Кады, о имаме Абу Юсуфе, он пишет, что Матбуатуль Казания, книги, изданные в Казани, они ценнее и их труднее найти, чем рукописи всего исламского мира. И дальше он продолжает: «О, если бы появился кто-то, кто бы переиздал их вновь». Настолько важны эти книги. И даже мы вспоминаем вопрос, когда вопрос касался книги Фикхуль Акбар имама А'зама Абу Ханифа Ну'ман аль-Куфи, рахимахуллах. И в последующих изданиях там появилась ошибка. Там два раза идет «ма». Одна «ма» — это для того, чтобы отвергать. Вопрос касался родителей пророка, саллаллаху алейхиссалям, веры родителей в пророка. Верили они или нет? То есть они ахлюль фатра, они жили до того, как пришел Мухаммад, саллаллаху алейхиссалям, в качестве пророка. И этот вопрос, он как бы разобран в исламских книгах. И вот Фикуль Акбар как раз говорит, что «Валида расулиллахи ма мата аляль куфр». Они не умерли в неверии. Мы не говорим, что они умерли в неверии. И вот именно Алляма Каусари ссылается на казанское издание, потому что это более древнее издание, его очень хорошо проверяли казанские ученые, и в нем не должно быть ошибок. Поэтому, проверяя современные книги, смотрели, использовали книги татарских богословов. Они потому что старые, они древние, и сейчас у нас есть столько хороших технологий, но все равно мы часто ошибаемся, печатаем быстро, делаем те или иные ошибки, когда при наборе. Вот раньше люди, это называлось таш-басма, печатали очень хорошо. Итак, для чего нужен санад, для чего нужен иснад? Мы знаем, аль-иснаду минад-дин. Иснад – это часть религии. Иснад – это часть религии. Абдуллах ибн Мубарак, рахимахуллах, он говорил: «Ляуляль асанид лакаля ман шаа ма шаа». Если бы не было понятия иснада, то кто бы что хотел, то и говорил. Что бы хотел, то и говорил. То есть выходит человек и говорит, например, отвергающий мадхабы, говорит, я не принимаю мнение других ученых, не принимаю таклид, не принимаю мазхабы, но читает аят Корана и дает свое толкование. Мне не интересно твое толкование, мне интересно толкование, например, имама А'зама Абу Ханифа, рахимуллах. Вот это и есть мазхаб. Итак, мы теперь обратимся к санаду шейха Алим Джана Баруди, и он начинает: «Альхамдулиллах, вассаляму аля ибадихи аллазина астафа, амма ба'д». Дальше он говорит: «Фаль-абдуль факир». Бедный раб Всевышнего Аллаха, иля ауни раббихи аль-кадир,
который нуждается в помощи могущественного Господа, Алимджан. Его зовут Алимджан бин Мухаммаджан, сын Мухаммаджана аль-Баруди, якуль, он говорит. То есть от себя говорит в третьем лице. Анни арвиль китаб аль-Мубарак, я передаю эту книгу Мубарак, эту благословенную книгу, которая называется Баяну сунна фи акида ахли сунна. Это рассказ о акиде людей сунны и согласия. Лиль имами Абу Джа'фар Ахмад бин Мухаммад бин Салам ат-Тахауи аль-Ханафи рахимахуллах. Я передаю эту книгу, которая принадлежит перу имама Тахауи рахимахуллах. Я имею иджазу от многих машаих, от многих шейхов, и из них Аллама Мухаддис Саид Али бин Захир аль-Витри. Я передаю сейчас вам цепочку от него, говорит Алимджан Баруди. Он же, в свою очередь, получил эту книгу, передает эту книгу от своего шейха Арифа Билля, шейха Абдуль-Гани бин шейх Абу Саид ад-Дахлави. От него передает. Он, в свою очередь, передает эту книгу от шейха Абида Синди, он же от шейха Мухаммада Хусейн бин Мухаммад Мурад ас-Синди. Он передает от своего шейха Абу Хасан бин Мухаммад Садык ас-Синди. Он передает от шейха Мухаммад Хайят ас-Синди. Он же, в свою очередь, от шейха Мухаммада Тахира бин шейха Ибрахим аль-Кардари. Он от своего отца, шейха Ахмада Кашаши. Он же от Шамсур Рамли. Он от Кады Закария аль-Ансари. Он от Изуддин Абдуррахим ибн Мухаммад Фурат. Он от Мухаммада бин Халифа он от Абдуль-Му'мин бин Халифа Димьяты. Он от Мансура бин Сулейман Хамдани. Он же от Мухаммада бин Ахмада Кутайи. Он от Абдуллаха бин Джарира аль-Катиб. Он же от Мухаммада, от Кады Абу Мансура Ахмада бин Мухаммада Хазими ас-Сарахси. Он от Мухаммада бин Али бин Хасан Сарахси. Он от Мухаммада бин Абдуллаха бин Умара Акфани. Он же от Ахмада бин Мухаммада Мансур. Он же от имама Тахауи, рахматуллахи алейхим аджмаин. То есть это прямая цепочка передачи данной книги. Поэтому мы не сомневаемся в этом матне, взяли именно самый старый матан, будем читать именно его. Кто желает, в последующих уроках вы можете скачать данную книгу на сайте Даруль Кутуб. Именно в оригинале она отсканированная там лежит. Кто-то может на телефон, кто-то на планшет, кто-то просто распечатает. Это всего 17 страниц матна. Книга небольшая, но в нем сокрыты огромные смыслы. Итак, какое же право мы имеем на эту книгу, когда мы будем передавать и говорить что-то? И вот сейчас мы говорим, что я эту книгу изучал тоже у нескольких ученых, и в частности у шейха Ибрахима Мурейхи. Он является кадием всего Бахрейна сейчас. Он же эту книгу передает от хафиза Саида Абдуллаха Гумари. Он же, в свою очередь, передает эту книгу от Умму Банин Амина бинт Абдуль-Джалиль Дурру Димашки. Дальше эта книга передается от Алимджан бин Мухаммаджан аль-Баруди. То есть эта цепочка завершается, и, альхамдулилля, у нас появилась возможность учиться у тех, кто учился у того, кто учился у шейха Алимджана Баруди, рахимахуллах. В процессе изучения данной книги мы будем использовать некоторые шархи. Шархов на самом деле очень много. Очень много толкований на данную книгу. Возьмем шейха Гунайми, имама Гунайми Майдани, он был учеником Ибн Абидина, рахимахуллах. Возьмем книгу шейха Баберти, шейха Гунайми и так далее. Но мне нравится энциклопедия, она состоит из 2 томов, это примерно 1500 страниц. Она называется «Шархуль Кабир аля акида Тахауия» известного ученого современности Абдуль-Латиф Саида Фуда. Вы, наверное, может быть, многие слышали шейха Саида Фуда. Книга прекрасна, по сути, он в нее собрал все те шархи, которые есть сегодня, на данный момент существуют. Прежде чем мы начнем читать книгу, конечно же, мы должны хотя бы немножко познакомиться с жизнью автора, с жизнью имама Абу Джа'фара ат-Тахауи, рахимахуллах. Он родился в 239 году по хиджре. Его полное имя Абу Джа'фар Ахмад бин Мухаммад бин Салама бин Салама бин Абдиль-Малик аль-Азди аль-Хаджри аль-Мусри ат-Тахауи аль-Ханафи, рахимахуллах. Как я уже сказал, он родился в 239 году в деревне под названием Таха, поэтому мы и называем его Тахауи. Таха – это деревня рядом с Каиром, Мыср. Родился он и провел свое детство в доме знаний, потому что его отец, он был ученым, его мама,
Она была ученой и ученицей имама Шафии, рахимуллах. Его родной дядя со стороны мамы – это имам Музани. Это самый ближайший соратник имама Шафии, его близкий ученик. И вот он, являясь его племянником, проникся любовью к знаниям, изучал их с самого детства. И даже от его мамы, которая известна Умму Тахауи или Ухт Музани, от нее передаются мнения в шафийских книгах. Например, относительно заката ее мнение тоже берется, потому что это не просто рядовая женщина, она была ученый. Также имам Тахауи, он был муасиром, жил в то время, когда мог встречать больших ученых, больших факихов, больших мухаддисов, и даже в последующем он уедет в Димашк, в Дамаск, чтобы изучать хафидский мазхаб, чтобы изучать хадис. Что касается его учителей, от которых он брал знания, то это имам Юнус бин Абдуль-А'ля аль-Мисри. Также он учился у таких ученых, как факих маликитского мазхаба, имам Мухаммад бин Абдуллах бин Абдуль-Хакам. Также он учился у имама Раби'а бин Сулеймана аль-Муради. Он был тоже сподвижником имама Шафии, рахимуллах. Он учился у своего дяди, как я уже говорил, имам Абу Ибрахим аль-Музани, близкий соратник, близкий друг, и тот, кто, в принципе, распространял шафиитский мадхаб в то время. Также он учился у Кады Баккара бин Кутайба. Учился у великих ученых хуфаз. Кто такие хуфаз? Когда мы говорим хафиз, это не означает, что он знал Коран. Коран он знал уже автоматически. Если мы говорим слово хафиз, в основном это означает, что он знал огромное количество хадисов на то время. Иначе знание Корана это было естественным. Например, имам Науави, рахимуллах, фи мукаддима маджму, в начале своей книги, которая называется, то есть мукаддима маджму, он говорит: «Кана саляф ля юаллимун аль-фикха валь-хадис илля лиман хафиз аль-Кур'ан». Праведные предки никогда не давали урока ни фикха, ни хадиса, пока человек не выучил Коран. Пока человек не выучил Коран. И даже известная история, когда имам Мухаммад Шайбани, рахимуллах, пришел к имаму Азаму Абу Ханифе, чтобы получать знания, первый вопрос, который задал ему имам Азам: знаешь ли ты Коран полностью? Он сказал: нет, пока ты не выучишь, я тебя не приму. То есть ты не будешь моим учеником, пока ты не станешь хафизом, потому что это фундамент. Ибо все книги, которые мы читаем, они читаются для того, чтобы понять одну книгу. Пусть это будет фикх, пусть это любая будет наука, пусть это будет наука акиды. И даже если я спрошу вас, задам вам вопрос, какая самая великая книга по акиде, конечно же, мы ответим, что это Коран. Ибо вся наша акида, она выходит из книги и слов Всевышнего Аллаха Субхану ва Тааля. Дальше аиматуль хуффаз, это Абу Зур'a ад-Димашки, у кого он учился. Он учился у Абу Абдур-Рахмана Насаи. Имам Насаи, автор Сунана, Сунан Насаи. Также у Абу Бакра бин Абу Дауда. Он также у Абу Бишра Дуляби учился, изучал фикх у Кады Ахмада бин Аби Имрана Ханафи, у ханафитского ученого. Затем в 268 году он отправляется в Шам. Он отправляется в Сирию, чтобы изучать науки, и учится у Кадия, у главного судьи Дамаска, которого звали Абу Хазим Абдуль-Хамид бин Абдуль-Азиз ас-Сукуни. Учится у него. Также сказал Абу Сулейман бин Забр, рассказывает, как-то имам Тахауи рассказал мне, первый, от кого я начал записывать хадис, это был мой дядя Музани. Я был рядом с ним, поэтому ахасту бикаули Шафии, я брал слова имама Шафии, рахимуллах. То есть в начале своей жизни имам Тахауи, он был шафиитом по мазхабу, так как его дядя, он являлся близким другом, близким соратником, самым великим учеником самого имама Шафии, и мама была ученицей имама Шафии. И поэтому естественно, что имам Тахауи, он изучал шафиитский мазхаб. Но когда прошли года, говорит имам Тахауи, пришел к нам Ахмад ибн Аби Имран, будучи кадием в Миср. Пришел в Каир кадием, вот этот человек, Ахмад ибн Аби Имран. И я стал его другом. Я находился рядом с ним, начал получать от него знания и взял его кауль, взял его мнение, то есть стал ханафитом, говорит он. Что же касается его учеников, то об этом мы расскажем уже в следующем уроке. Вассаляму алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.